Почему Господь Бог так заостряет внимание на том, чтобы мы были вместе? Почему Он так заостряет внимание на том, чтобы церковь Его старалась, несмотря ни на что, быть единой? Потому что когда мы собираемся вместе у алтаря милости, Бог способен между всеми нами разделить те чувства, те силы духовные, которые в нас есть. Когда ты приходишь в общину детей Божьих и видишь, насколько они верны Богу, насколько сильны в своем стремлении угодить Ему, когда ты видишь, что твой брат, твоя сестра в эти сложные времена не теряют упования и надежды на Господа Бога, то ты заражаешься этим, ты словно возгораешься от этих людей такими же чувствами. Я хочу вам привести в пример одну поучительную историю, которая рассказывает об одном верном прихожанине одной общины. Он всегда приходил в церковь, что-то произошло, и он перестал посещать богослужение. Священник, понимая, что это не просто так, подождав 1, 2, 3 недели, решил посетить этого брата. Он пришел к нему домой, дверь была открыта, он вошел в его дом. Этот человек сидел один в кресле у своего камина, он был не бедный человек. Увидев, что к нему пришел священник, он молча дал знак ему, чтобы тот проходил, присаживался рядом, поприветствовал его. Они молчали, не прозвучало ни одного слова. Священник тоже устроился в кресле напротив, около камина. И они сидели, долгое время смотрели, как красивый огонь играет в камине, как горят поленья. Минут через 10 священник встал, взял каминные щипцы, взял одно из этих полений и отложил его в сторону от всех остальных. И вновь сел на кресло, и дальше молча они продолжали сидеть и смотреть на огонь. Это полено сначала горело, потом оно стало потухать, вот уже только оно олеет красным заревом, но вдруг оно почернело очень быстро, и даже дым перестал идти. Священник вновь поднялся, опять взял щипцами это полено и опять положил ко всем остальным поленьям, которые горели. Очень быстро это полено опять вспыхнуло и уже вновь горело ярким огнем. Посидев еще немножко, молча, священник поднялся и направился к выходу. И уже открыв дверь на пороге, он услышал голос брата, который остался у камина. «Спасибо тебе, дорогой священник, что ты посетил меня. И спасибо за проповедь у камина. Я обязательно приду на богослужение». В этой истории заключена хорошая мысль, которую Господь Бог нам всем с вами предлагает не забывать. Сам по себе один ты, как верующий христианин, может быть, и много можешь, но сатана способен погасить в тебе огонь. Один в поле не воин, как говорится у нас в русском языке. Ничего нет выше той любви, жизнь отдавшей за грехи мои. Недостоин милости такой, я смиряю сердце пред тобой. Без любви твоей, Бог, мне не прожить и дня, тщетна вся жизнь моя. Я так рад тебе, Бог, что я нашел тебя, что ты избрал меня. Без любви